Романтическая история. Я не знаю, что мне делать, не знаю. Ой, спасите, помогите. Пропадаю, голубые глаза, как на волос. Успеваемость поставили мою под вопрос. Романтическая история. Школьная лавстория. Словно сказочный принц из книжки. Сосед по парте Мишка. Он, конечно, плюсы внешности знает. И на чувствах моих играет. Как откажешь на контрольное ему списать и получает быки я. А вот пять. Ну какая тут романтика. Всех бед твоих и давних, а в августе
истрой. И даже может быть моложе и тайны наших славных дней. Не ведал я, что ж делать, Боже, от августе за звездами, а в сентябре шиповни приснился я тебе один. Всех бед твоих виновник, а в августе за звездами, а в сентябре шиповни приснился я тебе. И даже может быть моложе и тайны наших славных дней. Не ведал я, что ж делать, Боже, а в августе за звездами, а в сентябре шиповни приснился я тебе один. Всех бед твоих виновник, а в августе за звездами, а в сентябре шиповник приснился я тебе. По судьбе свое сердце навек я оставил, свое сердце навек я оставил тебе, там, куда не найти переправы. Костер не погас, а на том берегу было все первый раз. Первый раз я любил и общался. Дети мёд своих губ, а на том берегу, там на том берегу было то, что забыть никогда не смогу. Там за быстрой рекой, где черёву еды, там я маюсь с тобой, здесь я маюсь и другой.
От рождения течет и до тризны. Праздник, дивная погода, весеннее настроение. На этой оптимистичной ноте концертный эстрадно-духовой оркестр объединения парка культуры и отдыха городского округа Нальчик завершает свое выступление. Дорогие друзья, пусть ваша жизнь будет светлой, как этот день. Будьте здоровы и счастливы. Доброе настроение будет с вами круглый год. На этой сцене выступят талантливые дети. Не пропустите, буквально через несколько минут они подарят вам яркие музыкальные номера. Спасибо большое, дорогие друзья, за теплый прием. Ну, праздничные гуляния в нашем красивом, дивном парке продолжаются. На этой сцене выступят талантливые дети. Не пропустите, буквально через несколько минут они подарят вам яркие музыкальные номера. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Любимые родители, всех сегодняшним праздником. И я надеюсь, что по мере того, как наши дети будут выступать, тут прибавится колоссальное количество слушателей. Будем на это надеяться. А сегодня очень симпатичный день. Это день, когда звучит последний звонок. Наши дети еще маленькие, но они вырастут и придут к этому дню точно так же,
как все остальные выпускники, которые сейчас стояли здесь. Мы им сыграли марш «Славянки», и они повернулись и ушли. Мне было жаль, конечно. Но ничего, я думаю, что они еще вернутся к нам. Так вот, мне кажется, что этот день очень многогранный, потому что это и печаль расставания с той школы, в которой прожили 11 лет. Это и радость, потому что это в конечном итоге завершилось. И колоссальное ожидание того, что в конечном итоге впереди большущая и очень красивая жизнь. И я хочу всем выпускникам школ и нашим детям, которые в конечном итоге потом будут тоже выпускниками, пожелать необыкновенно красивой и нарядной жизни, чтобы у нас всегда светило солнце, чтобы не было никакой пандемии, и чтобы мы могли выйти на концерт и радовать тех слушателей, которые к нам пришли в гости. И вот мы начинаем. Как будто вчера я иду этим школьным двором и с огромным букетом цветов наступаю на школьный порог. Тихо скрипнув, откроется дверь, и друзья снова скажут привет. Столько лет, это целая жизнь ожиданий, надежд и побед. Пролетели года, и уже для тебя раздается последний звонок, и другая девчонка с букетом цветов мамой в школу учиться пойдет. Пролетели года, уже для тебя давно выпускная весна. И на память в альбом этот май, этот год, и любимая школа моя. Здесь учили читать по слогам и писать без ошибок слова. И под строгий внимательный взгляд непростые примеры решать. Только с каждой прошедшей весной время мчит все быстрее и быстрее, и под шум облетевшей листвы незаметно мы стали взрослей. Пролетели года, и уже для тебя раздается последний звонок, и другая девчонка с букетом цветов в школу учиться пойдем. Пролетели года, и уже для тебя за окном выпускная весна. И на память в альбом этот май, этот двор и любимая школа моя. Молодец! Спасибо! Вам представлю очень интересную девочку. Это Шебзухова Лаура. У нас есть в школе. Sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.